Вот у нас тут очередной Г4НА в ремонте на X35. Ну, в принципе, хорошо все слышно. Так, смотрите, номера блоков на видео. Честно говоря, не знаю, насколько это там критично. Но просто у нас несколько машин обычно с одинаковыми моторами, когда стоит в ремонте. Чтобы видео не путались, мы начинаем съемку с номера блока. Да и клиентам отправляем видеоотчеты, чтобы они понимали, что это именно их блок. Потому что... Сейчас объясню, что к чему. Короче, 4-й цилиндр износ больше всего. Что самого цилиндра, что юбки поршня. То есть тут практически юбки-то и не осталось. Так, это расточка, понятно. По распредам шейки надо будет полировать. Понятно, да? Вкладыши на замену. Так, на колени шейки тоже полировка. Три гидрокомпенсатора на замену, масло не держит. У нас с AX расточен 0,5 ремонт. Сейчас у нас это промежуточная мойка. Расточен 0,5 ремонт. Следов задиров не осталось никаких. Плата ханингования выполнена. И плоско сделана на блоке. Так, вот головка от него уже готова к сборке. Все, начинаем сборку. Мотор Г4НА. Расточен 0,5 размер. Плата ханингования выполнена. Плоскость блока сделана. Так, собирается он на оригинальном ремкомплекте. Также будем ставить натяжитель цепи с фиксацией. Свечу. Значит, шатунные вкладыши установлены нового образца. Красные полностью. Форсунки. Установлены. Короче говоря, цепь поставили новую. Не нравится мне, как стоя все выглядит. Вот натяжитель нового образца, который с фиксацией выдвижения штока. Цепь новая. Вот сейчас все по кайфу. Старый
натяжитель. У него нет такого механизма. Он фиксируется, ну типа давление масла. Здесь вот стоит клапан, он масло набирает и выдвигается. Но по факту не дополнение по G4 это вот у нас старый вкладыш. Вот с него же, да, Серег? Вот, без напыления. То есть нижние, ну, короче, вот такие. Есть еще половинка красная, половинка белая. Мы ставим, которые полностью красные. Вот 3 гидрика с него, которые заменили. Это коренные вкладыши. Вот цепь старая, которая мне не понравилась. Все, первый запуск. Погнали. Так, AX35 у нас готов. Пока Михаил пытается прилепить наклейку на номер. В общем, посмотрим, как тут что. Все отлично работает. Прекрасно просто. Посмотрим пробег еще раз. Пробег у нас 144 900, ну 145 тысяч, короче. Вот. Так, в принципе, все готово. И без принципа тоже.